Прогнозируется, что от налоговых сборов на транспортные средства в бюджете будет централизовано 9,5 миллиардов тугриков. Эти средства и пойдут на строительство и ремонт автомагистралей столицы. В целом, объемы инвестиций в этом направлении составят 67 миллиардов. На эти деньги можно проложить 73 километра дорог, из которых 60 будут построены в этом году. В частности, скоро приступят к расширению магистрали протяженностью в 3,7 километров от рынка ЦЭС до конечной остановки Шархат. Одновременно будет ремонтироваться связка проспекта Чингиса с дорогой Наран. Участок дороги от 22-го КПП протяженностью в 10,5 километров будет расширен и обновлен. Это дорога, ведущая на запад, продолжение проспекта Мира. Сейчас она имеет двухстороннее двухрядное движение. Планируется каждую из сторон сделать трехрядной. На бюджетные средства будут построены 4 участка дорог и мостов в первом микрорайоне на улице Энгельса, пешеходный тоннель на Сансаре и так далее. На это государством будет потрачено 6 миллиардов тугриков. Кроме того, перекрестком 4 дорог станет участок проспекта Мира, улиц Олимпийской и Университетской. Здесь за дело возьмется подрядчик, победивший в муниципальном тендере. Тендер в этом году будет объявлен раньше. К концу февраля мы уже будем иметь общий план работ на этот год. Никаких проблем и помех для объявления тендера нашим управлением не было и не будет. Муниципальный тендер предусматривает гарантийный срок обслуживания, он необходим и это себя оправдывает. Например, в прошлом году в районе Цун-Айл была проложена автотрасса, которая уже имеет повреждения. Компания-подрядчик обязалась восстановить такие участки, так как срок гарантии еще не истек. Талгар Сурен, Энхбилек, Виктория Алзоева, Аист, Монголия.